Всем здорово, вы находитесь на развлекательном канале Влада. Сегодня мы будем играть в игру под названием Merge Plane. Ага, тут нам говорят, типа, чтобы начать, надо купить самолетик. Еще самолетик, соединить самолетики. Получится 2 самолетика. Вау, круто, крутая игра. Его надо поставить на трассу, чтобы какать. О, второй самолетик. Это будет 3-й, да? А, 3-й самолетик. Он понял. Так, еще один самолетик. Так, нам бабла не хватает. Ага. Угу. Понятно, понятно. Другие что-то там. Это, короче, покупаем. Завершить. Хорошая работа. Говорит он мне. Второй уровень самолетик. Мы получаем 2-й уровень. Надо сделать звук потише. Другое дело. Отлично. 2 самолетика. Так. 1-й уровень. 2-й уровень. Отлично. Возвращаем его. Делаем шот, возвращаем его. Делаем 4-й уровень. Хорошо. Отлично. Так. Где наши монетки? Угу, хорошо. Соединяем. 3-й левел. Угу. А, еще не 3-й левел. Тратим 3 бриллианта на скорость. Угу, хорошо. Так, надо быстрее соединить вот это. Потом быстрее сделать так. Потом вот так. Потом возвращаем этот. Делаем так, возвращаем. Так и так. Отлично, 5-й уровень. Красивый самолетик. Отлично. Нам не нужно ни с кем делиться. Так, и ну его. Нет, нам это не надо. Нам это не надо. Закрываем. Так, тут вообще улучшать что-нибудь можно. А то только 1-й уровень этих самолетов попадается. Так. Продолжаем. Так, быстрый уровень качается. У меня уже 4-й уровень. Ага. Хорошо. Так. Вот так. Отлично. Уже 4-й уровень самолетика. Так. Продолжаем. И мы продолжаем играть. Итак, сейчас мы сделаем 6-й уровень самолетика. Выворачиваем его. 6-й уровень самолетика. Отлично. F2A1. И 5-й уровень. Да уж. Как быстро кончается уровень. Смотрим, сколько он зарабатывает. Угу. Вот так. Хорошо. Даже могу сказать отлично. Итак, продолжаем. Продолжаем играть. Уже у нас 5-й уровень самолетика. Еще один такой, и будет 7-й. Угу. Все идет отлично. Просто зашибенно. Так. Нам осталось сейчас совсем чуть-чуть. Хорошо. И все.
7 уровень самолетика. Отлично, отлично. Что еще могу сказать? Так. Давайте ставим. Покупаем все. Соединяем. У нас, как обычно, все. 2-й уровень проходит. Так, магазин. Что, издеваетесь? Да уж. Угу. Ранплей какой-то. Потом дискаунт. Ладно. Что тут я могу купить? Я тут ничего не могу купить. Если будем улучшать самолетик. Угу, хорошо. А, так это я его купил, блин. Так нечестно. Так, очень даже нечестно. 6-й уровень. Нам нужен еще один 5-й. Так, что мы пускаем, 5-й возвращаем, 3-й пускаем. Так, все отлично. Ага, 3-й возвращаем, 5-й пускаем. Угу, отлично. Угу. Так, где тут подарочек? Только сейчас прилетел. Все, возвращаем. Да, подождите. Возвращаем. И 8-й. Так, вау. У нас же какой-то больше на корабль похож. Открыты у нас квесты. Хорошо, хорошо. Дедусик. Дедусик. Что это такое? Хорошо. Merge 5 times. Хорошо. Хорошо. Так, у нас даже денег чего не хватает. Сколько у нас денег? Так. Вот он у нас за деньги идет. Ну, купили. Ничего страшного. У нас опять тут реклама, которая нам не нужна. Хорошо. Хорошо. Так, 8-й уровень надо пустить. 5-й уровень тоже пусть летает тут. И ускоримся за видео. Так, сейчас я посмотрю видео и вернусь. Я вернулся. Так, ускорился на 2. Так, пускаем вот этот самолет. Вот это надо делать. Много денег. Очень много денег. Угу. О, у нас 3-й идет. 7-й левел. 7-й. Отлично. 3-й. Нет, ты иди тут. Пока что. Все. 3-й возвращается. Угу. Делается у нас 6-й. 6-й ходит. Угу. Отлично. Так, хорошо. Угу. 4-й у нас тоже ходит. В магазине мы покупаем вот эти. Ну, вот эти. Теперь вот эти. Угу. Так. Ага, место нет. Так делаем так. Отлично. Еще. Угу. Нам не хватает уровня. Вот. Все. Отлично, новый самолет. Подождите, я уже давно мог сделать этот новый самолет. А нет, не мог. Не мог,
оказывается. Так. Сейчас мы будем вот эти покупать. Хорошо. 4 уровень. 5 опускаем. Создаем. Магазин покупаем. Опять реклама. Только уже реклама Джун. Угу. Хорошо. Так, теперь пускаем и это пускаем. Ну что, тут у нас что-то. Забрать награду. Хорошо, плюс 20 тысяч. Это очень даже хорошо. Очень даже хорошо. Так. Сейчас будем эти покупать. Теперь эти. Угу. Пока что все идет зашибенно. Угу. Так, все. Возвращаем всех. Потому что у нас уже получается новый 9 уровень. Отлично. Все, 9 уровень. Хорошо. У меня колесо открылось. 1746 секунд. Должно быть. Ну ладно, хорошо. На этом я закончу это видео. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.